без впечатления или безучастным. Это не формат литературных чтений, это не формат поэтических чтений, это визуальная перформанс, это квир-ритуал. И в этом ритуальном пространстве сейчас будет происходить то, чего мы не ожидаем. Стена, снег, площадь, бег, разговор, фрагмент, шероховатый взгляд. Законченная речь прервала себя в оконном проеме. Тарелка башни, узор нежнего неба, переходя в высказывание границу, изгибая слова. Меня тем, тебя тоже. Молчание — это когда нарезается морда смысла. Выходя из орнамента, переходит улицу и исчезает.
одиночество, чистка снега, мертвое что-то лежит, выползая глазами из. Кусок плюшки, поеденный белым, провали лиц, лёхот морских глубин. Прямое действие распахнутым переулком мерзким. Выходим из подвала, выходим из подвала, выходим. Зовящий громкостью спину. Черное золото станет кладом к обеду. Красное выйдет из дома, никого не спросив. Пройдемте сюда, пройдемте со мной, пройдемте. Итоговый выкрик. Копиры падают вниз. Здравствуй, товарищ Стекло. Облезла сумерек кожа. Планета в оконной раме осталась сама с собой. Весь мир из обрывков текста. За первой пошла вторая. Пустыня прожгла паркет. Здесь камень жил ритмом шума. Подстрочник. Как паттер мести. Блять, да оно протухло. Thank you.
стонет сад, раз он дает огонь, к выходу в желтый ад, вдруг поднесут ладонь. Голос убийцы чист, шаг неуклюж слегка, высосан костный мозг третьего позвонка. Нет батарей и ям, нет переходов шума, только святой бурьян пляшет под небом всюду. Черные маски птиц, руны воскали камни, полоборота спиц, память зала от знамени. Thank you.
взгляд, выступая из глаз, прибыл линии сна и предела, выступом желания, кодом крови, обломком смысла тобой. Самое важное – это дистанция, разговор, который не слышим, время, которого не знаешь, знак, который нельзя прочесть. Дистанция – это выход и выбор, возможность не вступать, искажать. Дистанция – эхо разрыва, волосы начинают жить, обработанные сочленения, вырезанные, вставленные, вложенные одно в другим, разложившись в слогом, ничто не клинится, не сломает ритм гармонии, четкость, вечное возвращение.
шелка, разноцветный путь крови для слепых ягуаров. Страх исчез, растворился в дрожании иголки. Место не от народности логической перепути, пути и прав весь перевода слов веханства идей топ. Мир был написан змеиной шкурой, хохотом тигра, дорогой улыбки. Фрагмент недостатки для интерпретации. Thank you.
Здравствуй, лекарство от небытия. Красный ты за оградой. Выжжена дрема, в пути земля выпила гной. Так надо. Блеск перелома. Капли скрипят, звука куски выпадают. Тайный ведомый, наш портал в ад, панцирь для Бога окраин.